Стою в курятнике. Хочу вам показать, какая метель на улице у нас сегодня. И ураган. Оторвало он оставшийся баннер в курятнике. Просто метет вообще нереально. Даже эти МЧС прислали сообщение, что ветер 20 метров в секунду. Добралась до нас зимушка. Февраль месяц. Через месяц весна. У нас только снег выпал. Ну, наметет, конечно, сегодня хорошо. Просто вообще нереально.